Здравствуйте! Сегодня Huawei MediaPad 10. Ремонтировался он в другом сервисе, менялся USB. Но после замены USB он не включился, не стал заряжаться. Мастер от дальнейшей работы отказался. Ну давайте попробуем его починить. Для начала здесь вот должен быть шурупчик под крышечкой. Ну, шурупчика нету. Здесь вот он должен быть. Плюс можно посмотреть, как сильно он достаточно использовался. Царапана крышка. Приступим к разборке. Ну вот как-то так он скрывается. Так, в первую очередь, что нам надо сделать? Отключить АКБ. Здесь шурупчики нестандартные идут с звездочкой. И сам разъем АКБ находится под защиткой. До отключения АКБ отсоединить матрицу не стоит. Может вызвать неисправность. Сейчас я схожу за отверточкой. Быстренько. Так, ну вот. Откручиваем защитку. Это здесь частично звездочкой шестигранной, частично крестиком. Матрица, чтобы не мешала, можно положить на поролончик. Как-то так вот. Поролончик я использую для матрицы, чтобы не царапать. У вас будут свободные руки. Делаем это очень аккуратно. Запоминаем расположение винтов. Хотя здесь тоже нарисовано, где крестики. Пробуем аккуратно подцепить.
мешалось, отсоединяем матрицу. Аккуратно мы притаим за скотч, не повредите шнур. Вот как-то так. Пока она не нужна нам. Ну, смотрим. В принципе, дальше мастер не разбирал. Снимаем нужную нам вещь. Аккуратно щелкаем кабель, поднимаем. Вот и сам разъемчик. В принципе, если кому надо, могу в принципе дальше разобрать, но смысла не вижу, так как здесь все очень легко снимается. Давайте поближе посмотрим на то, что нам надо будет заменить или отремонтировать, что они наделали. Так, постараюсь поближе поднести фокус. Видно следы пайки. Я уже буду смотреть под микроскопом, что да как там, и потом вам расскажу. Итак, после просмотра под микроскопом этой платки выяснилась какая ситуация. Прошлый мастер запаял все на место, но не заметил небольшие повреждения дорожек, которые находились рядом с разъемом. Объясню суть на листочке. Это наш разъем, это ножки разъема паец пятачка, которые в свою очередь идут уже дальше в плату. Так, после того как разъем повредили, вот эти пятачки между соединением дорожек пятачка образовались микротрещины. Лечится это как? Либо наносится дальше припой и паяется, либо кидается проволочка напрямую, чтобы был контакт. В данном случае трещинки были маленькие, то есть хватило побольше припоя в это место. Ну и предварительно зачистив лак дорожек, которые шли дальше. То есть немножко зачищаем дальше лак и паяем. Вот что у нас получилось. Я пока его не собирал, но зарядка уже пошла. Вот он 21% зарядился. Ну, в принципе, я думаю, ремонт закончен. Как собирать, больше не буду показывать, смысла нет. Так что смотрите сами, когда паяете, будьте внимательны. Лучше, конечно, это делать под микроскопом. Как-то вот так вот.